То, что сейчас вы видите на площади, это последний вздох тех олигархов, тех монополистов, которые в свое время захватили власть. Укртрансинспекция, Петришин, это ихний человек. Панченко, это их человек, который, который организовал конкурсы и координационные рады, секретарь. Сейчас по работе Панченко, по тому, как, какие документы он подавал и как он их фальсифицировал, в обл. администрации ведется служебная проверка. Головач также на протяжении всей своей работы постоянно лоббировал интересы именно автобусного парка именно ассоциации ВААП. Причина я не знаю, но почему-то э, с членами ВАПа он, Договора не расторгал, хотя те прям в нагу ему говорили на координационной ради о том, что ездить на маршруте они не будут, пока нелегалов не уберут. Но такого юридического понятия, как нелегал, у нас не существует. У людей есть лицензия, у людей есть база, проходит медика, врача, водители все трудоустроены на полную ставку, зарплату в конверте никто не получает. Что проходит у них? Вот у них прекрасный лозунг. Гроши из тени в державную казну. Прекрасно. Тогда почему водители и кондуктора в автобусном парке за зарплату не получают, а только за нее расписываются? Я сам когда-то работал водителем на городских маршрутах, я сам работал в автобусном парке, и это я вам говорю не голословно, а говорю, как оно было в мою бытность. И сейчас ничего не изменилось. Поэтому я лично, как председатель профсоюза автотранспортников, против того, что они требуют. Единственное, с чем я не могу поспорить, это повышение люди. тарифов Вы на есть. проезд тарифы внутри для... области. Крымом, да, тарифы поднимать для... надо. Но Головачу возвращать никак нельзя под его руководство транспорт, потому что будет опять полная химия. А да, Ношенко да, единственный да. специалист, который у нас в области что-то в транспорте может. А если он не идет у них на поводу, то это его плюс, что он законное поле преследует. Идет законом, работает в законном поле. Если есть вопросы, задавайте. Да, кто такие Ношенко, можно дать начальник транспортного управления области. Можно еще пытание? список пассажиров, вони они едут перед тими маршрутами, которые мають іти регулярно, но так, что не так, и, ну, от как ви виїжджаєте на ці нерегулярные перевозки? Люди составляют список пассажиров. Они этих пассажиров забрали, и они с ними едут. Причем здесь те, которые стоят на трассе. Они едут со своими пассажирами. Пассажиры имеют право выбирать, где и с кем ему ехать. Вы же, когда идете в кафе, вот стоит три кафе рядом, вы же имеете право выбора. Почему пассажир на транспорте не имеет права выбора? Если как они их называют, нелегалы, предоставляют комфортабельнее автобусы и в аварии не попадают. Вы вспомните из практики последнее время, где у нас случались проблемы с пассажирами. Это 12 маршрут, это 11, это все автобусного парка. Женщину беременную, кто какой маршрут сбил, где женщина в пол провалилась, где женщине перекладина на голову упала. Это все там, полностью там. Ни одного нерегулярного, как они их называют, нелегала, чтобы там что-то случилось у него на транспорте, не произошло. Все именно у этих легалов. Так подождите. Смысл? Объясните суть мне. Они теряют влияние на... Обол администрации. И это их бесит. Они раньше решали вопросы, надо было просто позвонить. И вопрос был решен. А сейчас их заставили уже выйти на площадь, потому что у них выхода нет. Им надо, им надо забирать маршруты, чтобы на них потом с них получать деньги. Но своего транспорта не имеют. Они обращаются к тому перевозчику, который там до этого работал. И предлагают ему плати нам каждый месяц машину определенную сумму. И ездить дальше. Что происходило с площадью рядом? И есть примеры этому. Тот же самый Михаил Кацубин, те же самые репки. Поч... Новгород Северский. То же самое. Почему Репкинский? Репкинский автобусный парк раз себя нормально чувствовал. Даже когда там ездил вот как так называемый нелегал пешков. Но как только автобусный парк мешался и стал там есть по 3 рубля, все, Репкинский парк стал. Я когда-то проводил, в этом году проводил круглый стол. И на круглом столе я доказал, что это нелегально. Я показал видео и фото, материалы, где было показано полностью, что автобусы не отправляются с автовокзала. И автобусы это именно их. Газели. А пешка возит на спринтере. Вот вы как пассажир, на чем вы поедете в Пепке? На спринтере или на газели? На ну, кого больше? Вас а, а мы больше? не считаем. Не считаем, не а считаемся. Цена одинаковая у всех. Кроме трех гривен на да. А еще, дивите, на регулярные перевезения на тех, кто возит так, что значит, что мы не доплачиваем податки, потому как там платят? Податки, у них налоги они платят в полном объеме, так, как написано в законодательной базе. Я вам еще раз говорю, у них водители, у всех на 100% трудоустроены. Это уже подразумевает под собой выплату налогов. С налогами вопросов нету. Проходят проверки, проезжают, проверяют. Даже Но было так, что из Киева приезжали не проверки. Не Никто не нашел никаких не нарушений. Чем скажете ваши съемки в Борисовке на ДЭШ? Очень часто приходят ухозы, УБЭТ, а, с какими-то проверками, с выборками заполняются автобусы. Я вопрос этот комментировать не буду, этот вопрос мы будем решать непосредственно с нашим генералом. Как и что? Потому что есть нюансы, которые я сейчас вам не буду комментировать. А именно и по проверкам УБОПа и УБЭТ. Але в них есть? Есть, конечно, есть, есть проверки, есть. Час, не не они могут пройти в течение недели 12 раз, mm -hmm. того, все, зависит, на, все зависит от того, сколько автобус на парк пишет жалоб и еще от Но они могут быть в день не один Но Но с Ну так вот Вас и подойдите да поговорите. Давайте, пожалуйста, как, как Вас величают? Меня зовут Людмила я сам начальник города медицинского Давайте в администрации не будем устраивать балаган. я вас прошу. Это все-таки был Нет, Нет, так, <существует> нет, так <существует> сейчас, подождите, а молодой человек. Да, а да, а человек. подожди, губернатор. Я понимаю, какая разница, губернатор. А эти пусть они будут на а они все будут была вынуждена институтивная группа, чтобы все за стол пообщаться с правительством области. Правильно? Так же было? Да? Да. Вот депутат... Ты человека а... убил, ты смотри убил, ты вот депутат Асму купил у Махоньки Ивана Васильевича. Ну иди туда, чего ж ты убегаешь, если я правду говорю? Ты еще скажу, слышите, кто получает 50 тысяч в месяц? Козырь, скажи, что твои зять и дочка пять То машин ездят. Замечание что -то. о том, что кто-то вам тыкает. Чего вы мне тыкаете? Я говорю, скажите замечание. Так вот, обращайтесь к культуру. Хорошо. Владимир Александрович. Моя заработная плата составляет 5000 гривен в автобусном парке. 5000. А теперь смотреть про автобусный парк так, много, э очень э много. Можно Миллион, я Послушайте, чего же вы уходите? Подождите, ну давайте... Не пускайте, пускайте а хай он подойдет. А что ну, я вас умоляю. Ну, может быть, круглый стол, я скажу. Михаил Владимирович. Который занимается у да. перевозках уже 25 лет. Здесь у нас в Черниговской области полностью творится, как я виступал и говорил в администрації, що наша наші перевозки полностью не контролируется Владой. Культура обслуживания ви сами видите в городе полностью на низком уровне, на нулю, потому что полностью руководить перевозками. Коррупция, не перебивайте. А почему я перебиваю? Я спрашиваю вас. Я сейчас... Вы на камеру работаете, вы с людьми разговариваете. Смотри, я интервью даю. Я понимаю. Вы что, премьер-министр? Смотри, мы хотя правду. Я потом сейчас... Расскажи правду. Какую правду? Ну представьте, скажи правду. Про перевозки, что надо сделать? Уважаемый, давайте... Вы хотите сказать, что если вы придете, то все... Я не прихожу, я не хочу. Я называю имена, которые должны прийти. Это кружковые весы. Давайте спрашивать. Я с МДС работал, я законно работал. А, да, потом О -о -о, у меня забрали. Нормально. Так расскажите правду. Не Ты не задался на сегодняшний запис. Я не хочу голова настраивать. Я, я, я не хочу. Это губернатор с Иминалами хочет за или как? Смотрите, Давай, а я теперь... у нас инициативная группа вот, стоит Смотрите, человек. Смотрите, у меня на сегодняшний день заявка, вот, кит и ног, которая проводится. Если да, вы раз. не, пропускаете, вы да. если не тебе... пропускаете нашу инициативную группу, я сейчас позову 200 человек, всех она придется пропускать. Нет, так если я... Давайте, вы пропустили, не алла, алла. а нас вы мне, вы мне дали слово? Нет, Показать так, вам заявку? Смотрите, как да, заявка. Кто подал заявку? Медведь. Вторая заявка Прошу. на сегодняшний заход. Кто подал заявку? Ну, где да. ваша заявка? О, вы вот это, ну, где ваша заявка? Вы, вы здесь человек, вы здесь, да? Проходите, я вопрос не имею. Вы же определитесь, а что там прошло? Уже 30 прошло. Их там прошло 5 человек. Да какой 5 только что прошел 30. Нет, ну не хочет балаган устроить. Я не могу понять, это ваши отношении. Нет, я не хочу. Там ваши какие-то страши. Смотрите, стойте.